София, скажи, хватит за мной ходить. Эйвана, скажи, хватит за мной ходить. Я должен найти место радости. Кажется, я его нашел. Я нашел место радости. Точно, это оно. Ура! Эйвен, что ты тут делаешь? София, я нашел место радости. Что такое место радости? Вот оно. Что это такое? Эйвен, блин, перестань, ты меня пугаешь. Смотри, София, тебе покажу. Место радости какое-то. Это же место радости. Эйвен, что ты там делаешь? А? Что? Да, так ничего. Птички сегодня поют. Место Мах, радости! Это мое волшебное место! Эйвен, да отстой! Это мое место! Это действительно место радости! Какое еще место радости? Эйвен, что там? Софи, ты вообще ничего не понимаешь в этом, иди! Нет, ну серьезно! Я дам свое место! Мне уже не надо! Иди! Давай Эйвену создадим еще одно место радости! Вот отлично, я еще одно место радости Эйвену создала! И я сейчас добавлю! Ешь траву, ешь траву! Ешь траву, ешь траву! Ешь траву, ешь траву! Ведьма! А, ведьма, ведьма! Что, Софи? Да, ничего, я просто так. Ясно. Иди отсюда, ведьма. Грубиян. А можно я тебя понюхаю? А можно я тебя понюхаю? Ой, да ладно, чего такие-то? Ну вот и все. Мы не поймем, что ты делаешь. Ем траву. Ерунда какая-то. Ем траву, ем траву. Да, понятно. Мы не поймем, что ты делаешь. Ем траву. Мы не поймем, что ты там делаешь. Ем траву, ем траву. Ведьма, отстань. Грубиян. Эйвен, у тебя изо рта чем-то пахнет таким вкусным. Дай еще понюхать. Мы не поймем, отстань от него. Ой, Софи, у тебя тоже чем-то пахнет. Мини Пенни, у тебя изо рта чем-то пахнет таким вкусным. Дай понюхать. Ой, фу. Ну, и я что? Пошел. Если ты не редиска, поставь лайк, нажми подписку и оставь свой комментарий. Ага.